Спорно на хорошем уровне прошел, и, честно говоря, мы все были приятно удивлены, что принимают участие такие команды, как Олимпик Донец, команда, представляющая премьер-лигу нашу, ну и команды первой лиги, которые тоже принимали участие. Ну, я думаю, они рассматривают этот турнир как для подготовки к чемпионату ко второму кругу. Ну а нам, ветеранам, приятно присутствовать на этом турнире, так как выдающийся у нас футболист Олег Александрович Макаров оставил яркий след в истории Киевского «Динамо». Поэтому всем мы благодарны, ветераны, за то, что принимают количество таких команд. И 21-й турнир, мне кажется, прошел удачно. Нет, ну, моя точка зрения, она, вы сами понимаете. Мне бы, конечно, хотелось бы иметь 16 команд. Но так как сегодняшнее положение, как она устраивает, не устраивает, могут ли клубы, как говорится, располагают возможностями своими. Поэтому здесь сложно говорить, насколько это все реально. Мне представляется, искусственно создавать не стоит. Кто сколько сегодня может вложить в эту нашу сильнейшую лигу, надо ее делать сильнейшей. Это будет нам намного интереснее, чем. Посмотрите, что происходит. Сколько матчей мы проводим без... практически без зрителей. Поэтому для кого футбол? Для кого мы играли? Вспомнить наши годы, когда мы играли. Конечно, время другое было. Но мы же практически каждый матч полный стадион был. Поэтому хотелось видеть наши стадионы наполнены полностью. А это зависит не только от футболистов. Хотя очень многое зависит от футболистов. Надо играть в футбол, привлекать зрителей на стадион. Ну и, конечно, наше сегодняшнее положение дел в стране.